Оце надо було так взбодрить мене з самого утра. Всем привет, вы на канале GvardUA. Итак, я не знаю, получится ли у меня записать какой-то интересный контент или нет, но буду молиться богу рандома, что у меня получится шикарнейший контент записать, потому что последним временем я что-то пытаюсь необычное отснять. Я попадался уже множество раз со своими подписчиками, и мои подписчики просто офигевали от того, что я творил. Например, я пытался сыграть 4 игры подряд на гоблинах мехах, потому что был легендарный мех, и в этой игре есть вертолетик. Возможно, у меня получится сыграть в этой игре на гоблинах мехах, а возможно не получится. Вот кто знает. Один единственный бог рандома знает. Хочу сразу вас предупредить, что в воскресенье, скорее всего, будет вырезка со стрима, потому что в воскресенье в 6 часов вечера я планирую запустить стрим. А так как что-то мне не очень фартит, я, возможно, не успею отснять какой-либо контент завтра, потому что будем отмечать жены день рождения. Так что вот. Оно было 17-го, но мы отмечаем субботу вместе с друзьями и все такое. Ну, короче, вам эта информация не особо важна, но, так сказать, держу вас в курсе. Поэтому, ребят, присаживайтесь все поудобнее. Всем приятного просмотра, приятного аппетита, приятных снов и хорошего, соответственно, вам дня. Немножко сбился, я просто там анализировал, сколько двоек у противников моих. Ну, прям... Ну, такое чё-то. Так, ну, блин. Вроде бы усиление классное мне приходит, да? Вроде бы. Но это не Тинкер в 2 звезды. Медальон. Медальон мне не надо, не хочу этот медальон. Это мы убираем. Блинк не хочу, потому что блинк у меня есть. Колечко перекидов. Все, отлично. Вообще здесь есть аптечка священника. Можно будет попробовать поиграть через Лустрик, выйти максимально быстро в уровень и там попробовать что-то паролить интересное. Ну, можно попробовать так. Может, мне все-таки вертолет ранее упадет. Кто знает. Я тогда смогу на гоблинных мехах. Кстати, собака пришел. А у меня есть идея. Да! Так, подожди, ну мне же хватает еще на следующий уровень. Все, берем уровень. Короче, раз мне упала собака, то грех было не паролиться. На самом деле я сейчас, ну, отчасти сделал ошибку, но не ошибку. Короче, если бы мне не упала Лина, то это была бы 100% ошибка. Но так как мне Лина упала, это 100% не ошибка, потому что за множество количества раундов у меня все мои затраты окупятся в ноль. Ну вот сами посудите, сколько раундов я сейчас буду получать опыт, и я это все спокойно окуплю. Все свои затраты денег. Я бы на самом деле, знаете что, я бы, наверное, вышел все-таки в 6-й уровень, чтобы мне падали фиолетовые фигуры, раз я уже так начал красиво. И в 6-й уровень вышел бы не просто так, потому что у меня, во-первых, есть гоблины-мехи, и я бы хотел их поставить, чтобы получать еще и халявные роллы сверху. Не, ну баф людей с 4-го раунда, ну ладно, подожди, с 4-го раунда это прям сильно. Мне один раз, единственный раз, наверное, за очень долгое время, когда только поменяли баф людей, на 3-м раунде упало 3 человека. Это было нереально сильно. Вот не передать просто словами. Мне тогда упала, по-моему, тоже Легионка, Лина и ЦМка. Вот как раз эти 3 молодых героя мне упало. Тут пареньки играют полностью через лустрик. Кстати, прикольно у него стол. Моргают. Может, знаете, что попробовать? Если здесь будет 2 легендарных шамана, то мы можем попробовать поиграть через шаманов и драконов. Я думаю, это будет очень сильно. У меня 2 раза получилось такую сборку сделать. Это было невероятно сильно. Это было слишком мощно. Но там у моих противников, конечно, столы прям дай боже. 1 человек вылетел и 2 через лустрик. Ну, меня на самом деле все сейчас устраивает. Луну куплю, чтобы глаза не мозолило. Если апнется, то это хорошо, но я в любом случае, наверное, ее продам. Я хочу, чтобы мне сейчас Тинкер в 2 звезды пришел. Вот прям он кровь из носа необходим. И тут я вижу, что есть 6 богов у меня еще. Может, контент какой-то с истинными 6 богами сделать? Не знаю. Не знаю. Я в замешательстве. Вроде бы хочу, а вроде бы не хочу. Мне надо 16 опыта, я себе сразу 6-й уровень возьму, и дальше я буду сидеть при деньгах. Соответственно, халявные роллы использовать, если таковые будут. Ну и апать свой стол. Все. Вот такой вот у меня план на текущую игру. Какая красота! Ай-яй-яй! Не, на самом деле, что Тинкер в 2 звезды, что Резак в 2 звезды на ранних уровнях, это прям то, что доктор прописал.
Еще и 2 выдры, еще и фризует. Там еще и скилловичок панду достает, понимаю. Сильно. Не спорю. Я, конечно, не скажу, что это хорошая панда, но на самом деле, если она быстренько в 2 звезды придет, эта панда может, ну, нормально так напрячь. Надо 12 опыта. На следующем раунде надо будет поменьше опыта. Блин, я так шаманов не хочу продавать. Я еще и агра в 2 звезды хочу. На самом деле, я вот 1000 раз говорил и 1001 раз повторю то, что огр в 2 звезды это еще та заноза в одном месте. Огромнейшая заноза в одном месте. Тут же я выиграю раунд, надеюсь. Так, собаки. Грызите Хускара. Резак, режь. Лагуна полетела еще Хускара. Вообще отлично. Я должен выиграть раунд? Должен. По-любому должен. Режь. Хорошо. Лагуна. Но я не удержался, чтобы не посмотреть, выиграю или не выиграю. Как хорошо, мне еще и мехи идут, боже. Так всего хочется очень много, но нет. Не буду. Мне бы Лину в 2 звезды, раз она пришла. Короче, как я вижу свой идеальный стол на текущий момент? Это то, чтобы у меня был Клокер в 2 звезды, Резак в 2 звезды, Лина в 2 звезды, Тинкер в 2 звезды, ЦМК в 2 звезды. Ну и, Саня, ты слишком охренел от таких желаний, поэтому вот такой вот тебе огромный болт на 28, не такие желания. Но игра 100% для меня легкой не будет. В последнее время, когда, вот я уже говорил до этого, но сколько раз я пытался записать что-то чисто во имя контента. Ой-ой-ой. Как же я настрадался, ребята. Нострадамус нагадал, а я настрадался. Лагуна. Ну так себе лагуна. Ну, на самом деле, нормально. Выигрываю. Сейчас буду получать сердечки. Будет кайф. Может взять еще и... Ладно, не буду брать пока. Я просто подумал о том, что можно было бы взять аптечку священника на 10 раунде, если она упадет. Еще и 2 цветки упало. Может, это все-таки намек на то, что мне надо поиграть через мехов? А может, через драконов и 12 уровень и какой-то сильный прокаст? Короче, буду выходить пока что в экономику. Экономика — это то, что доктор прописал. Это нам надо. Еще бы Тинкера в 2 звезды было бы вообще прекрасно. Там парень Акса собирает. Сильно. Либо ему просто так Акс идет, либо он его решил забрать в 3 звезды. Не, ну ранний Акс 3 звезды это еще та. Боксерская груша. Я что-то выиграю? Ой, какая Лина молодец. Просто в Тинкера лагуну прописал. Хорош. Это нам надо. Это мне нравится. На самом деле у меня и винстрик сейчас хорош. Вообще все прекрасно. Тьфу-тьфу-тьфу. Чтоб не сглазить. Но вообще, на самом деле, это хорошо, то, что у меня сейчас есть винстрик, я быстренько выйду в 50 монет. Даже несмотря на то, что у меня были изначально такие затраты, я довольно-таки быстро выйду сейчас в 50 монет. Будет все шикарно, все прекрасно. Там чел уже 2 панды достал, понимаю. Ничего необычного. Вообще. Может, через Свена поиграть? Не знаю. Давайте так. Я буду отталкиваться от того, что будет идти. Правильно? Правильно. В 30 монет я никаким образом сейчас не могу выйти. Только если продам половину своего стола, но я этого делать не хочу. Для этого мне придется реально много чего продать, чтобы выйти в 30 монет. А оно того не стоит. Реликвии, конечно, ну... Парочка реликвий есть хороших, а парочка есть не очень. Прям те реликвии, которые бы мне не хотелось видеть на текущий момент. О, Мамора. Алхимик. Ребята, у меня появился гениальный план. Погнали. Меня там просили алхимика записать когда-то. Когда-то в бородатые времена там просили записать мне алхимика, поэтому погнали. Попробуем. Так, абуз Мамора удался. 2 из 9 на 11 раунде у меня алхимик. Ну что, держат за меня сейчас кулачки, что мне алхимик придет в 3 звезды до 20 раунда. Я алхимика давно не записывал, давно не показывал. Поэтому погнали. Может, повезет. Не повезет, ну, грустно, печально, ну да ладно. Ля тому пацана стол. Все в 2 звезды. Все. Сильно.
Ну, надеемся. Короче, как я буду реализовывать алхимика? Алхимика я буду реализовывать через синергию троллей. И, возможно, через синергию Киры. Вот там посмотрим, что нужно будет доставлять. Соответственно, буду доставлять. Возможно, придется Горн поставить, так как в мету ТБ Горн на самом деле неплохо так триггерит. С этих молодых. На мгновение мне показалось, что я сейчас проиграю. Путш аж 2 раза хукнул меня. Хорош. Но это тебе не помогло. У меня там баф гоблинов. Ой, хорошо мне баф людей идет. Еще и тренд. А что, так можно было? Блин, ну на самом деле тренд в 2 звезды это сильно. Но хочу ли я этого? Не. Много денег. Не-не-не, не хочу, не хочу. Но на самом деле, если тренд приходит 2 звезды, то лучше его всего взять, потому что это реально много отхила. Но у меня стол довольно-таки сильный. Я думаю, я сейчас со всеми справлюсь. Для меня никто проблем не составляет от слова совсем. Думаю, всех выносить должен. Не, ну, возможно, если бы у меня был Тинкер в 2 звезды и Лина в 2 звезды, я был бы намного увереннее в этом. Но у меня и сейчас неплохо. Неплохо, но можно было бы получше. Но, как обычно, усиление приходит тогда, когда я потеряю свой винстрик. Вот проверяйте мои сейчас слова. Сейчас я потеряю свой винстрик, и тогда ко мне придет усиление. Жрец пришел. Я аж уровень случайно взял. Ладно, ничего страшного. Скоро у меня будет уже 7-й. И реликвия яиц здесь есть. 2 панды у чувака. Сейчас в 3, точнее в 2 звезды найдет эту панду. Если честно, ни грамма удивлен не буду, если он найдет себе в 2 звезды эту панду. Так, раз ему так хорошо идет. Алхимик у меня уже в 2 звезды. Дефолтный ТБ собирается заранее. Кстати, запоминайте. Сейчас он... Слышь, ты не обнаглел? Ля, какая мерзость. И магическую панду 2 раза достал. Еще и хитреца сверху достал. Да. Шаманы собираются, это то, что я вижу. ТБшка собирается. Ну, вот запомните, сейчас вот этот парень, который сейчас сидит 60 хп, он 100% выйдет в топ-3. 100%. Ну что же панду взять? А вдруг? Солнечный шаман пришел. Мамора остановилась в развитии. 3 из 9. Если честно, я не особо верю в эту панду. Но в 3 ранних шаманов я верю. А вот в эту панду я не особо верю. Ну так себе. Так, ну меня сейчас тут хитрец аннигилирует. А чё так много урона? Ля, он меня стер. Вопросы к скиллу? Вопросов к скиллу нету. Вообще нету ни грамма вопросов к скиллу. Ну сейчас, как назло, должно усиление приходить. Награ я не хочу продавать, хотя на самом деле нужен ли мне Огр. Но если в 2 звезды придет, то по-любому нужен. Ну я только что в моменте был просто в шоке, как он это сделал. Тупо понятия не имею, каким образом он это сделал. Тут кунку собирает. Если он соберет себе кунку в 3 звезды довольно-таки рано, это будет проблема. А если еще и 6 богов поставит? Придется сушить весла. У меня теперь Мамора не растет. Я ее заобузил на 10-м раунде. Так по итогу все. Все. Саня хватит. 3 из 9 тебе достаточно. Может, талисман счетчика взять? Тинкер очень вовремя приходит. Спасибо ему. Может, он мне сейчас и в 2 звезды в скором времени должен прийти.
От Клокверка тоже не откажусь. Ну, пока идем в уровень. На самом деле у меня ситуация хорошая. Пока идем в уровень. Я думаю взять все-таки талисман счетчика. 50% урона возвращать. Не, ну вы видите это? Боже, как... О. Ну как? Мало того, что он играет через ТБ, так он еще и Свена достал на 16-м раунде. Сказать, что в шоке, ничего не сказать. Я тут Тинкера пытаюсь найти в 2 звезды, а он Свена находит. Еще и духа пятерку нашел. Молодой, горячий, на пандах. Так, 2 скилловичка обнаружены в игре. Зато у меня Мамора 4 из 9 на 17 раунде. Ой, зря я поверил в эту Мамору, если честно. Надо было не верить в Мамору, брать реликвию яиц и кайфовать от нее. Я уверен, что с реликвией яиц я бы намного быстрее себе собрал бы в 3 звезды фигуры, нежели через Мамору. 3-звездочный Акс с Радиком. Не, ну с Радиком на такой стадии игры это нормально. Еще и 3-звездочный. Тут он меня распилить должен. Да по-любому. У меня слабоватый стол, поэтому меня сейчас будут все пилить. В легкую причем. Не, ну на самом деле Радик на такой стадии игры это прям боль. Я думаю, он хотел какой-то иной предмет найти, но нашел то, что нашел. О, 5 из 9. Прогресс пошел. Только этот прогресс будет на лицо только. Это просто... Меня, если честно, немного это подбешивает прям. Чел с пандами так их суммонит, это просто жесть. Жестко ему тут панды. Он еще, кстати, хочет на жрецах играть. Мне надо медальон будет найти первого тира по-любому. Хотя, если я алхимика соберу себе в 3 звезды, то, в принципе, от медальона особого прока не будет. Но в любом случае, береженого бог бережет, поэтому нужно будет взять. Но меня больше смущает чел с ТБ, который еще и Свена нашел. У меня, конечно, тоже скилл обнаружен. Вместо агра поставлю. Не знаю, может агра продать? Буду ли я играть через синергию Кира? Ну, по ощущениям, что синергия Кира мне особо и не нужна. Может, пока я буду идти в уровень, мне придет вертолет, и я тогда поставлю себе золотые роллы? Шесть из 9. Там ТБшка уже растет. Еще и 2 яйца имеет. Ой, как мне надоела эта мета. Просто мета гребаных ТБ и жуков. Просто в игру надо заходить с дихлофосом, чтобы всю эту мерзость испепелять. Сочувствую воинам, которые в этой игре собираются. Я не знаю, зачем они вообще играют на этих воинах, потому что играть на воинах в текущем мете это подписать себе смертный приговор. В 90% игр будет всегда ТБ, всегда будут инсектоиды. А с нерфом, когда чистый урон не дает от хила, это прям вообще смерть. Смерть для воинов. 7 из 9. Опа, опа, опа. Пахнет жареным. Пахнет жареным? 7 из 9 это прекрасно. Не, на самом деле это очень хорошо. То, что 7 из 9 сейчас. Может сейчас... Не, ну если я сейчас это скажу, то мне по-любому алхимик рано не придет в 3 звезды. Ну ладно, давайте, скажу. Я надеюсь, что сейчас мне алхимик придет на 21-23 раунде. Ладно, 21 это слишком. На 22-24 раунде в 3 звезды. Я очень на это надеюсь. Спектра, хорошо, плюс 5 монет. Я, наверное, даже поставлю сейчас спектру.
принципе, у меня будет баф ведьмаков. Какой-никакой, правда, против кого? Ну, пусть будет просто. Все понятно. Я сгладил. Есть яйца, есть аптечка. Если сейчас буду проигрывать, то я возьму аптечку, чтобы разменивать свое хп, ну, хотя бы на опыт. Ну, там вертолета уже нашли, понимаю. Сомневался? Ни грамма. Ну, я, конечно, спектру нашел себе. Но спектра по сравнению с тем, что им падает, как по мне, вообще рядом стоять не должно. Спектра юзлес персонаж. На самом деле у меня на спектру обалденная внешка, но, к сожалению, спектра сам по себе юзлес персонаж. Так, скажем так, опустили этого героя, что не передать словами. Максимально опущенный герой сейчас, потому что когда он юзнет свою способность, то если на краях будут стоять герои, все эти иллюзии с его способностью, они просто пропадут. Это такой вообще бред. Ну, тут дефолтный керри антимаг. Не знаю, смогу ли его вообще вынести. Но спектра время хотя бы потянет немного. За счет своих иллюзий. Ну, не-не-не, я вряд ли задащу. Да, все. Ладно, аптечка так аптечка. Плюс опыт. Мне так хорошо цветка идет. Такое ощущение, что это намек на то, что в этой игре будет импресска. И можно будет поиграть через легендарные дубликаты. Но тут просто легендарные фигуры не очень пока что. Ну, парень там уже с винстриком, кстати, обращаю ваше внимание. 5 винстрик у него. Он сейчас 100% зайдет в топ-3. Он сейчас соберет себе дефолтного ТБ с ранним Свеном. Все будет шикарно. Там и антимаг 2 звезды. Но тут собираются все-таки шаманы. Антимаг как саппорт получается. Угу. Интересно. Так, ты ж меня снесешь, надеюсь? Зевса уже нашли. Я думаю, он меня не снесет. У меня посильнее стол, чем у него сейчас. Хотя... Не снесет. Нужен ли мне вообще котел? Да нет, не нужен. Не нужен мне этот котел. В баню его. Да ты будешь расти! Чертолет! 7 из 9, я с тебя с 10-го раунда забузил. Я даже сейчас такую матрешку сделал. Просто расти. Хочешь, я тебе растишки дам? Чел пошел в банк, чтобы найти себе ТБ в 3 звезды. И он его нашел. Все, вот теперь смотрите, он уже в топ-3 заходит. Бесит меня такие. Бесят. Невыносимо бесят. Не передать словами, насколько они меня бесят. Просто 0 IQ игроки, которые играют через ТБ. Ой, ладно, поставлю хотя бы кунку. Кунка хотя бы, может, станчик свой накинет. Не надо горн ставить. Эта тварь еще не растет у меня. Эх, чую, дело пахнет жареным. Ну, не знаю, ладно, короче, терпим до конца. Получится красиво, значит будет красиво. Кстати, там парень играет на жрецах, и мне по-любому нужно будет искать медальон первого тира. Хочу этого или нет, у него там уже дух 5 есть. Вообще можно сейчас выйти немного из инкама. Я так, наверное, сделал. Ой, сделаю. Короче, пока подумал, уже сделал. Я так сделал, потому что сейчас я могу взять спокойно себе 11 уровень. Спокойно. А там, если повезет, то и 12. Хотя это уже будет слишком. У меня не так много хп, чтобы получить себе 12 уровень. Но у меня есть баф людей. Какой-никакой. За пару раундов, в принципе, могу и получить.
У меня просто 54 хп, даже если его все разменяю, на 12 уровень мне не хватит. А вот под бафом людей, в принципе, должно хватить. Если пару раундов постою. Тут я минимально сейчас получаю, это хорошо. Зевс пришел, спасибо. Вот ты мне не нужен только. 7 из 9. Ну? Какая же ты тварь. Ну это скилл, ребят. Это скилл. Вон там 2 Свена нашли на 9 уровне. Спектру нашел на 8 уровне себе. Молодой, горячий, играющий через ТБ. Просто я представляю этих игроков. Они сидят такие, знаете, и слюна потекла. С одной и с другой стороны. Не, ну а что, я не прав? Ладно, это меня просто припекает немножко. Немножко припекает. Мифриловый доспех. Ну, кстати, мифриловый доспех я возьму, потому что если против меня будет какой-либо обезоружь, это будет грустно. Когда я буду играть через алхимика, какой-либо обезоружь меня просто в легкую законтрит. 8 из 9 алхимик, спасибо. Я надеюсь, что ты сейчас вырастешь. Очень на это надеюсь. Я терпел 1000 лет. Так, тебя возьмем. Вообще надо поставить будет сейчас себе немного горна, чтобы агр был. На самом деле против ТБ горн хорошо работает. Горн агр, полный горн. На самом деле можно будет поставить полный горн, но только надо будет взять себе 11 уровень. Если они будут так себе ставить горн, то, скорее всего, меня вынесут. Не хватит от хила. Просто, хотя, может, и хватит. Кто его знает. Цепочкой. Не, ну спасибо, хотя бы двойные клыки с первого раза мне упали. Вот это вот, конечно, подгончик. Это, конечно, вряд ли мне поможет, но лучше, чем условная там какая-то магическая призма. Нет, тебе только не на все лицо. Чел, только не на все лицо. Не спамь. Я запрещаю тебе спамить. Нормально. Нормально, минус 15. Терпим. Терпим. Омник хорошо, но не надо. Горн есть, отлично. Так, предметы куда? Куда? Сейчас лишние фигуры буду продавать уже. Горн берем. Горн нам надо. Духи. Кстати, духов можно будет оставить. Я духов потихоньку собираю, но может мне стола не хватить. Да, если я поставлю full горн, то мне 100% стола не хватит. Но если не буду ставить full горн, то можно поставить будет 4 духов. Просто 27 раунд, это падла не растет от слова совсем. Вообще не хочет расти. Вы посмотрите на него. У него там уже наследие есть. Напоминаю, как выглядят игроки, которые играют через тебя. 22 хп. Хорошо. Ну как хорошо? Плохо. Зато 11 уровень взял. Баф людей сейчас убираем. Потихонечку уже ставим себе троллей. Я буду рисковать. Вот, у меня тупо не растет сейчас этот алхимик в Маморе. О, Варлок. Плюс 5 монет сюда. Это нам надо. А что-то типа Хана будет сегодня? Пока поставлю антимага. Все предметы в него закину. Пусть будет. Омник на самом деле мне особо и не нужен. Типа Омник он скинет дебаф, это максимум, что он может сделать. Уже так алхимик пришел. Так, о, кстати, антимаг. Я антимага сейчас апну. Все-таки я в антимага немного больше верю. Он может меня немного спасти от этой патовой ситуации, которая сейчас происходит. А там дух пятерка. 3 звезды. Ой-ой-ой.
Жить, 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 да пожалуйста. Жить. 2 хп. Алхимик, падла, расти. Ну приди ты в 3 звезды, молю тебя. Ну уже пора, но у меня 2 хп осталось. Наконец-то, просто наконец-то. Правда, у меня теперь 2 хп осталось. Понимаете, что сейчас рандомная какая-то плюшка ко мне прилетает, и все. И GG. Бетика мне не хватает. И Бетик пришел. Вообще шикарно. Спасибо хоть на этом. Просто, чтобы вы сейчас понимали, если сейчас мне не повезет, я умираю 1 раунд, и все, это конец. Я все поставил на кон, чтобы сыграть сейчас. Ух ты, хорошо. Ой-ой-ой-ой-ой. Не, вот теперь у меня шансов намного больше выиграть эту игру. Фулл Горн на самом деле довольно-таки сильно триггерит ТБшку. Во-первых, Горн на агро заставляет ТБшку бить только Горн. Во-вторых, есть у меня обезоружие, которые там прокают с них вероятностью. Ну и, соответственно, это Горн, который дает стан после использования способности. Ой, хорошо. Вот теперь наваливает мой алхимик. Мне, правда, башер 1 тира надо. Сейчас я его попробую найти. И башер 1 тира и нашел. С такой-то скоростью атаки грех не взять этот башер 1 тира. У меня, кстати, еще немного богов есть. И я, кстати, блинк убрал. Но я думаю, что блинк мне не особо нужен. У меня есть немного богов. У меня и так, по сути, способность без КД. Но все же. Интересно, у него сборка играет на фулл эльфах через Свена. Самое забавное, там до сих пор сидит 9 воинов, и я тупо не понимаю, зачем он сидит на 9 воинах. Для чего? В чем прикол? Я, короче, одного человека случайно скипнул, пока трындел. Я бы мог сейчас себе взять 12 уровень, но приходу придется терпеть до 35 раунда. Мне тут... Ну, я, короче, в моменте там Лину скипнул. Если бы не скипнул Лину, я бы сейчас смог... Вроде бы Лину, да? Мне ж не показалось, я Лину скипнул. Пока трындел, скипнул Лину. Короче, будет Лина. Так что вот так вот, да. А я возьму мету. Может быть, сейчас начну выигрывать. Хоть немного хп себе восстановлю. Вот, цемочку нашел. Вот. У меня 2 хп. Боже, если это камбэк, ну, это будет максимально эпичная игра. Максимально. Хотя там Свен, ТБшка такой заряженный. Чел через духа 5 тоже заряжен, но если бы он поставил себе духов, это было бы намного мощнее. Но плевать, он играет через духов. Ой, через духов, через жрецов. Мне бы хотя бы Хана еще апнуть в 3 звезды. У него еще и миллионы яиц. Да, неплох там парень. Ну ладно, на самом деле у меня есть минимальные шансы хоть зайти в топ-3 здесь. Если ничего какого-то там не прокнет жесткого, то я смогу зайти в топ-3. Если что-то прокнет у меня, какой-то либо контроль шальной, думы там всякие и тому подобное, то мне ГГ. Ну, допустим, от обезоружия я себя защитил. У меня есть мифриловый доспех. Кстати, а вот и воины. Как же плевать воинам против воинов? Вообще плевать максимально. Кто вдруг не знает, когда алхимик использует свою способность, у него ломается анимация скорости атаки, когда настакивается фулл баф троллей. Это прям жестко. Предметов миллион. Я, наверное, предмет 5 тира поищу. Ну, пока живем. Живем. Уже что-то проглядывается немножко там. Надо себе апнуть троллей. Апнуть троллей, буду намного больше сносить хп.
Можно было бы поставить себе еще синергию Киры, но если я поставлю себе еще синергию Киры сверху, у меня будет меньше народа, и я буду прям по минимуму носить. Да и в принципе у меня некого хавать пока что. Я бы мог Хана схавать, если был бы он у меня в 3 звезды. Ну такое. Там у чувака Мамора, куча яиц, он там прям обмазался этими яйцами. Пусть идет на рынок, торгует ими. Так, это эльф с 2 омниками. Ну, омника в легкую пробил. Ну, забавно он там делает, он играет через Свена. Хорошо, отлично. Я, если честно, думал, что я его сейчас не вынесу. 6 хп, а у меня 7 хп. Мы, кстати, втроем остались. Там чел на ТБшке 2 вынес. Наверное. Я не обратил на это внимания, я был сосредоточен на текущем бое. Но, по-моему, там 2 вынес. У него башер 4 тира, надо опасаться. Мифриловый доспех хоть и может заэвейдить этот баш, но все же. Я возьму Мьёльнир. Беру по простой причине. Скорость атаки, молнии, ну и, соответственно, пассивный отхил, если ко мне какой-то контроль прилетел. В меня, точнее. Ой-ой-ой-ой-ой, да-да-да-да-да. Ай, красота! Страдай! Ты должен страдать на своем ТБ. Обязан. На самом деле, вы видели, сколько ему урона снес? Там тонна урона ему прилетела. Сейчас самое главное сделать грамотную расстановку, потому что он антимага ставит под меня. Но там урона прилетело из-за того, что у него ТБ. И у меня есть двойные клыки. Из-за того, что у меня двойные клыки, я просто 3 ТБ начинаю одновременно бить. Плюс молнии срабатывают, и еще сверху урона накидывается. Плюс меня бьют, и есть вероятность, что молнии сработают. Еще урона сверху накидывается. Ну чё? Титаническое противостояние. ТБ против алхимика. Я еще и поменял сейчас местами. Давай. Гаси, гаси его. Хорош. Ой, как я его разорвал. Минус 13. Так, сейчас на мобов ставим баф людей. Я поставлю себе 4 чернокнижника, чтобы у меня было 30% отхила вместо 20. Можно было бы на самом деле какого-то антимага поставить, это было бы намного надежнее, но так как там ТБ без маны будет, в этом нет особого смысла, поэтому я себе делаю вот так. Боже, какая это катка? Но на самом деле он немножко тупит. Ему бы башер закинуть в ту фигуру, под которую я ставлю своего алхимика, и все, у меня алхимик, ну, один раз заведет баш, и все. Из-за того, что мифриловый доспех откатывается 15 секунд. То есть я один раз башер этот заэвейжу, и все. Багровый потрошитель, сюда. Дай бог, чтобы сейчас багровый потрошитель летел в его ТБ. Дай бог. Если будет лететь в его ТБ, это будет просто развал кабины. Он не сможет перевоплотиться и будет пускать слюну и думать, а что делать? А это плюс скорость атаки ко мне. А мне еще и ставить особо даже и нечего. Так, а знаете, что я понял? Что зря я Варлока продавал. А все, а Варлока не будет, Саня. Ты его продал, ты отказался от него. Теперь Варлока у тебя не будет. Спасибо. Зато медуза в 2 звезды. Сразу. С первого раза. На. Так, сейчас самое главное, не провтыкать момент. Кстати, он антимага собрал в 3 звезды. Вот это вот опасно. У алхимика есть мана. Это будет жестко. Я думал, он в последний момент переставит антимага под меня. Ну! Что с мифриловым доспехом? Почему не скинул столько шо обезоруж?
Я-то его каким-то чудным образом вынес. Но какого лешего, спрашивается? У меня аж голос немного пропал. Реально, какого черта не скидывается этот обезруж? В чем причина? Я тупо это не могу понять. Не знаю, почему так. Мне реально аж горло хрипеть начало. О, он меняет расстановку. Самое главное, чтобы я сейчас не провтыкал с алхимиком, потому что если он будет своего антимага ставить под моего алхимика, у меня будут большие проблемы. Правильно, а зачем делать? Точнее, менять расстановку. Да почему прилетает обезруж? Боже, как это было на соплях. На самом деле, знаете, что зарешало сейчас? Тролль-жрец накинул свой щит, и я его вынес. Просто. Ну, вы поняли, что я хотел сказать, да? Умойся своими слезами на имбе. Козёл. Фу. Ну вот на третьем месте чил максимально странный. Играл через Свена почему-то. Почему, неизвестно. Ну ладно. Ладно. Ну и какой еще в меня контроль прилетал? Почему мифриловый доспех не скидывал обезоружие? Кто-то может мне объяснить? В чем причина? Я не понял. Там же у него ничего не было еще. Почему в меня прилетал обезоруж, и мифриловый доспех не скидывал этот обезоруж? Если кто-то может это объяснить, напишите в комменты, потому что я что-то не понял сейчас. Зачем я беру мифриловый доспех, если он не скидывает обезоруж? На самом деле это прям эпичная игра. Имба была наказана. Прям, не знаю, я просто замотивирован на 200%. Сильная игра, очень сильная игра. Хорошо. И надеюсь, она вам тоже понравится. Красивая игра. Рискнул, и риск был оправдан. Красивая каточка. Ух! В общем, мне добавить по игре нечего. Единственное, что я не понял, почему обезруш не скидывался. Ладно. За воскресенье, я думаю, вы помните, там будет в 6 часов стрим, поэтому я всех жду, и, скорее всего, в воскресенье будет вырезка со стрима, поэтому, ну, если что, не обижайтесь. Причину я озвучил в начале, почему. А так, что думаете по поводу этой игры, напишите в комментариях, не забудьте поддержать меня своим лайком, а кто на меня не подписан, подпишитесь. И у моего канала есть телеграм-канал, который закреплен в описании под видео, в комментариях под видео, и на экране у вас появится QR-код. Всем спасибо за просмотр, и всем удачи!